Приветствую всех! Если вашему малышу от 3 до 6 месяцев, уже надо развивать речь. Если на ранних сроках мы слышим только звуки у, а, то в этом возрасте гуление превращается в лепет, и лепет превращается в звуковые цепочки. То есть вы как будто слышите подражание собственной речи. Это уже малыш учится выстраивать предложения. И в этом возрасте мы проводим также гимнастику для ручек малыша, для ножек. То есть это могут быть похлопывания, потопывания, сгибание ножек. Все это комментируем, конечно, да, все это поощряем в своем общении. Дальше мы проводим упражнения «Скользящие шаги». То есть ножками пытаемся соскользнуть с поверхности. Мы можем всячески пощипывать малыша, похлопывать его, сопровождая это тоже комментариями своими. Также мы учим с 4 месяцев повороты в одну из сторон, показывая ребеночку игрушки. И можем двигательно участвовать в таких упражнениях, как бокс, пытаться ручками малыша боксировать. Дальше мы кладем ребеночка на животик и учимся выполнять упражнение «Ласточка», то есть приподнимаем верхний плечевой пояс, его разводим ручки в стороны, то есть как будто летит ласточка. А также это упражнение еще очень полезно проводить на мяче, на фитболе. Дальше мы плаваем, да, то есть мы показываем движение рук, как будто малыш плывет, плаваем. И мы можем уже присаживать ребеночка, да, то есть на группировку выполнять упражнения, а к 6 месяцам уже присаживать ребеночка. Также мы делаем упражнения типа мостика, подкладываем под спинку ребеночка какую-то поверхность, но это может быть свернутое полотенце, и устанавливаем мостик. И также делаем упражнения на фитболе, на мяче, то есть тоже мостик может быть передний, может быть задний. Очень удобно работать с мячом. Мы продолжаем делать массаж пальчиков рук, отдельно разминаем каждый пальчик. Помним, что есть разные поверхности, это могут быть листики, кора деревьев, это может быть какой-то материал шершавый, например, бархат. Дальше мы вкладываем ребенку в ручки различные животных, уже можно учить, пожалуйста, Миша, пожалуйста, зайка, кролик у вас есть, да, то есть мы можем учить животных, мы можем показывать крупных животных и показывать уже части тела, глазки, носик, ротик, да, и мы показывали в одном из видео, как малыш учится копировать эмоции, когда картинка улыбается или человек грустный. Как раз в этом возрасте идет период импринтинга или запечатлевания. Дальше учимся брать предметы в руки, то есть формируется захват. Учим перекладывать предметы из руки в руку. Дальше мы учим музыкальные инструменты. И здесь уже можно брать бубен, похлопывание по бубну. Здесь можно брать уже молоточек, вкладывать в ручку и учимся с положения лежа похлопывать по различным предметам. Из музыкальных предметов, кстати, очень полезен металлофон, да, по нему тоже можно хорошо стучать. Барабан, уже можно тоже греметь этим барабаном. Ну и, конечно же, различного рода погремушки. Здесь мы еще можем брать неваляшку, пожалуйста. Неваляшка, да, управляемая, ей можно и шатать, и слушать ее. Матрешку можем учить вкладывать и складывать предметы с помощью матрешки. Или какие-то, это могут быть сложные пазлы, да, когда мы складываем пазлы. И развиваем мелкую моторику. Для развития мелкой моторики мы можем использовать либо какие-то яркие камушки, да, только обязательно следим, чтобы ребенок не взял их в рот. Это могут быть крупные мячики, грецкие орехи, то, что связано с перебиранием мелкой моторики руками. Для того, чтобы нам использовать картинки и учить их, мы можем уже брать крупные кубики. То есть такими крупными кубиками мы можем изучать ягоды, животных можно изучать, показывать. Ну, конечно, если он будет красочный, если будет сопровождаться еще и звучанием, вы только привлечете внимание малыша. Дальше я еще раз остановлюсь, что у нас есть игры с грудничками для развития пальчиков, вот такое пособие. Здесь и про массаж про пальчиков, и про разгибание пальчиков, и как учимся мы брать предметы, удерживать, хлопать. Есть звучащий петушок и тактильная чувствительность, и те упражнения, которые вы можете в возрасте с 3 до 6 месяцев разучать. И есть, пожалуйста, еще одно пособие, которое моторику улучшает, это массаж. И массаж, конечно, сопровождаемый потешками. То есть к каждому упражнению здесь идет маленькая потешка, которую можно разучить и применять ее во время массажа.
Помните, что всегда эти приемы и упражнения должны сопровождаться поощрением малыша, стимуляцией его, да, положительными эмоциями. Если малыш недоволен, если у него нет улыбки на лице или он плачет, тогда упражнение следует прекратить. Спасибо за внимание. Я думаю, что вам это будет полезно во всех ваших домашних упражнениях с малышом. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наши обновления. Задавайте вопросы, оставляйте свои комментарии. Какие темы вы хотели бы увидеть в новых видео?